Послушай, у меня вот в данный момент ощущение, что все все намного а, все очень к лучшему. Вот серьезно. У меня сейчас какой-то подъем, и вот какая-то внутренняя чуйка, что, блядь, все складывается так, как нам надо. Серьезно. Я все говорю, у меня почему-то появилась уверенность с момента Ваниновой пропажи, блядь, что все будет не просто хорошо, а охуенно. я хз, почему так, ну вот, как-то вот, я ж говорю, нет? у меня аж подряд какой-то на меня напал. Как ты думаешь, он сам или ему помогли? Думаю, да. Помогли? Первое, первое, нет, первое. Сам? Угу. Почему? Он не вывез еще и Шеремета. Ты это пиздец. Он не вывез Шеремета, и думаю, что шеремета это была окончательная. Что, а типа за Шеремета. Когда он узнал за Шереметов? Э -э вчера. Вчера. Вчера он мне звонил. И на его охуел в полном теперь? Да успокойся. Слушай, я сейчас буду очень э -э прагматичной. Тебе это на плюс. Теперь вертеть будем как хотеть. Вадик, а я не могу прогнозировать, что будет дальше, потому что я не знаю, что они еще, блядь, на тебя пособирали. Нам для этого нужно материалы дела увидеть и проработать линию. Возможно, то, что сделал Ваня, это, блядь, нам охуенно, как на руку. Я Если же таким прагматизмом, блядь, страдать.